Тамазенко Маргарита. Да? Три Валерия. <свят> Добрый вечер, дорогие друзья! Мы собрались здесь, чтобы открыть традиционный славянский праздник – Татьяна День. Имя человека выделяет его среди окружающих и утверждает его единственность и неповторимость. На Руси сложилась традиция давать ребенку имя какого-то который становится таким образом его Небесным Покровителем. Те День стали праздновать на Руси с 25 января -го 1755 -го года, когда Елизавета Петровна своим указом учредила Московский университет. По православному календарю этот день святой ученицы Татьяны. Он стал праздником студентов университета, позднее всего студенчества, а сейчас праздником всей молодежи. даже есть отдельный день, когда веселье, извините, и разом всем учиться лень. Татьяна, ты нас вдохновляешь и на учение, и труды, и веселиться позволяешь, и защищаешь от беды. Прими, Татьяна, поклонение, нам покровитель цель путь. Благослови нас на учение, и освети учебу скороговорки. Поле поле просто просто с одним типом насоса. Цапля чапа, цапля сопа, цапля сдоба. Братишки как вари, танцевать. Поток сгустился и то сильнее, oh. и, и прячется под ногтем, и каждый цвет и звук в ней. Вот запилей. Сковать все сильный клад не может. Она все льется и жерча. Молчание не может. Прочесть стихотворение, будто вы плачете и скрипываете. И небо дышит полдень листы, и небо катится река, Облака. И всюду и всю природу как туман трепотно жарко объемлет, и сам теперь великий пан в пещере непокойно треплет.